Однажды мудрец увидел скорпиона, тонущего в реке. Решив спасти его, мудрец осторожно подобрал его и начал нести к берегу. Но скорпион ужалил его. От боли мудрец едва не уронил скорпиона обратно в воду, но сдержался и продолжил спасение. Прохожий, увидев это, спросил: «Почему ты продолжаешь помогать скорпиону, если он ужалил тебя?» Мудрец ответил: «Скорпион действует в соответствии со своей природой, а моя природа — помогать. То, что скорпион ужалил меня, не должно изменить мою сущность.